Первых признаках болезни суставов, когда они только начинают скрипеть, хрустеть, применяем вот такую недорогую программу. Сейчас она идет с очень хорошей скидкой до конца ноября. Это суставной фитосорбент, который выведет накопившиеся шлаки и токсины из суставов и наполнит их коллагеном. И чай легкость движения, который выведет как раз все солевые отложения ваших суставов, из-за которых они, кстати, и скрипят.